Так, ну что, привет, друзья. Снова я на даче. Это мой самый первый запуск камина. Долго я к этому шел. Была мечта у меня такая, чтобы у меня в доме был камин. Камин небольшой, но очень красивый, компактный и быстро нагревает дом. Поэтому мы сейчас приехали, дом остывший. Сейчас я закинул пару палочек и уже чувствуется тепло в доме. Так что всех с наступающими выходными. Дальше ждите обзор по камину. Мы это дело потом отметим. Отметим официальный розжиг камина. Так что смотрите меня. Всем хороших выходных и добра.